Привет, команда! Что хочу сказать? Ну, сегодня такая великолепная просто погода. У нас как раз свободный день, и, наверное, самый по погоде сегодня лучший день. Что хочу сказать об этом путешествии очередным для меня? Зачем мы вообще едем куда-то? Зачем мы приезжаем на такие мероприятия? Ну, я поехала в нашей жизни для того, чтобы действовать дальше, ставить цели. Конечно, нужны новые эмоции, нужно другое видение. И любое действие начинается с принятия решения. Кстати, именно момент принятия решения, на мой взгляд, было выступление каждого лидера. Потому что пока ты не принял решение, будь то поехать сюда на этот семинар, пока ты не принял решение стать там золотым директором в компании Oriflame, ты не начнешь действовать. Принять решение – это самое главное. Когда примешь решение, тогда все становится гораздо проще. Вспомните себя, вспомните такие моменты в своей жизни, когда вы принимали решение. Когда принимаешь решение, появляется ясность в голове, и тогда только будут действия. Поэтому, наверное, этот момент принятия решения, спикеры были все потрясающие. Что общее, наверное, всех спикеров объединяет? Все разные. Кто-то в компании Oriflame спикеров давно, как у Кушовы и Шаймарданова. Кто-то сделал быстрые результаты, пришел год назад и за год сделал бриллианты с нуля, как Шахаеву. Но что их объединяет общее? Это то, что они все люди действия. Они и до Oriflame они искали возможности, они пробовали и то, и другое. То есть они не сидели ровно и не довольствовались тем, что есть у них в жизни. Потому что, хочешь по-другому жить, нужно делать другие действия. Поэтому хочу, чтобы наша команда в следующем году на такой же аналогичный семинар будет «Лето, море, Oriflame 2018». И я рекомендую действительно запланировать заранее эту поездку. И хочу, чтобы мы поехали большой командой. Это дает очень много. И принять решение каждому из нас. Пока-пока.